В тибетской медицине метод диагностики самый основной — это пульсовая диагностика. И по пульсу может определить доктор тибетской медицины вот как раз дисбаланс трех дож — ветра, желчи, слизи. И может прослушать, что больше в человеке болезни, элементов жара или элементов холода. И может прослушать по органам. Но я, например, в своей практике, как современный человек, современный доктор, всегда учитываю анализы крови и те методы анализов, которые делает пациент, да, УЗИ, МРТ, КТ и так далее.